Після звільнення полковника збройних сил України Івана Без'язикова з полону бойовиків там на окупованих тимчасово окупованих територіях залишається 111 громадян України. Такі дані привела буквально кілька хвилин тому перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Горащенко. А вона зокрема сказала таку річ, що для того щоб звільнити людину. Ми повинні знати її місцезнаходження, Ну, цілком логічно. І дві ключові проблеми: бойовики не надають нам таку інформацію. Ми по крихтах збираємо її і знаємо зараз місцезнаходження тільки кількох десятків людей. Я нагадаю, що Ірина Геращенко говорить про 111 громадян України, які залишаються у полоні терористів. І ще одне повідомлення: Слідователь управління служби бізопасності України від Дніпропетровської області, заочно К сожалению, заочно сообщили о подозрении в совершении террористического акта относительно самолета ИЛ-76, который был сбит, напомню, 14 июня 2014 года при заходе в аэропорт Луганск. Это обвинение, еще раз скажу, к сожалению, заочно предъявлено главарю, главарю так называемой республики ЛНР Игорю Плотницкому, а также двум членам незаконных вооруженных формирований Андрею Патрушеву и Александру Гурееву. Об этом сообщил заместитель прокурора. Днепропетровской области. Но и то, к чему, к сожалению, наше общество так или иначе уже привыкает. Очередная сводка с фронта. На эту минуту по текущим суткам украинские вооруженные силы понесли потери. Два военнослужащих погибли, еще десять получили ранения. Кто погиб? При каких обстоятельствах пока не сообщаются, детали не раскрываются. Тем не менее, чьи-то семьи снова пришло горе. Горе пришло. В Украину, будем говорить о помощи армии. На ваших экранах вы видите контактные телефоны волонтеров Владимира Барбала и Виктора Погодина, которые очень часто бывают там, на Востоке, оказывают помощь нашим бойцам. Причем понятное дело, оказывают эту помощь благодаря в том числе и вам, уважаемые телезрители, благодаря вам, уважаемые одесситы. Армии надо помогать. Вот мы с этого и начнем наш разговор с Володей и с Виктором. Что сегодня, Виктор, вам первый вопрос, что сегодня необходимо, здравствуйте, что сегодня необходимо для бойцов на фронте? Учитывая и спеку, и летнюю жару, ты понимаешь, что, конечно, какие-то вещи связаны и с этим. Да, ну сегодня, конечно, в сравнении с 2014 годом, это небо и земля. То есть, когда мы возили туда форму, боже мой, берцы, ну я не говорю уже о более серьезных каких-то вещах, то, конечно же, сегодня мы этого уже не возим. Мы сегодня не возим, практически не возим продукты. Вот, разве что есть некоторые подразделения, и в частности, это добровольческие подразделения. Это, ну, я не буду перечислять, в общем, скажем, уда, вот, э, которые не обеспечиваются государством, да, им нужно помогать и продовольствием в том числе. Но все, что касается ВСУ, то есть подразделений вооруженных сил, они более или менее обеспечены. Вот. Сейчас потихонечку мы отходим уже от мамства, так называемого. То есть уже хватит, ребята, хорош. Вот. Слава богу, подняли зарплаты, более или менее урегулировали эти вопросы на уровне там, не знаю, командиров бригад и так далее в этом плане более или менее все выполняется если не выполняется чуть-чуть нажимается и выполняется ну давайте скажем вот. так есть законные алгоритмы механизмы да, которые, которые можно включать да особо это не напрягаясь да, да. и можно все решать да. и все обеспечивать вот но сейчас вот допустим крайняя поездка то есть мы вот три дня назад приехали ездил я с Сергеем Харитоновым вот значит ну что мы возили очень нужные и полезные вещи, которые нам предоставил швейцарский фонд Ост-Вест. Здесь у нас представительство есть в Одессе, в частности, вот фирма Петруцалик Юлия Подсекина. Очень нужные вещи. Это элементарные пищевые баки. Но они швейцарского производства. Они реально термоса, которые держат температуру 24 часа. И бойцы могут в течение 24 часов, там, когда положено там, обед, завтрак, обед, ужин, там, покушать горячую пищу. Нормально. Дальше это медицинские носилки, роскошные носилки. Действительно, дай бог, чтобы ими не пришлось пользоваться. Дай бог, чтобы переносили на них грузы там, и так далее. И, ну, в крайнем случае раненых сепаров. Вот которых тоже надо же куда-то, тоже лечить надо. Что ж, надо же с них потом еще что-то, информацию какую-то получить. Да, значит, ну и там многие другие вещи, карематы очень хорошие, все это швейцарское, хотя Швейцария отказалась от этого уже лет 20 назад. И только сейчас за счастье считают воспользоваться наши бойцы, командиры. Да, очень ребята были рады, конечно, ну там возим, конечно же, запчасти по технике. Причем, что характерно, как-то я показал накладную по запчастям одному из волонтеров, а там же пишется производитель. Производитель Россия, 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 Россия. Половина пунктов производитель Россия. Он говорит, как же ты? Ну, ты ж патриот, ты ж Украина, что ж ты купуешь? Оце? Я говорю, бачь, я хорошо. Их экономика працюет на нас. На нас. Сили, да? А мы працюем вот ветку на них, на, на, цих, на, на, на цей технике. Володь, вопрос будет вам. Вы далеко не первый день и месяц с Виктором бываете в зоне, а то, как изменился характер поездок и как ваша техника в дороге себя ведет, потому что ну, периодически проблемы были, где-то мы там рядом проходили друг от друга, знаем, что ага, Витя там где-то возле Херсона застрял, мы уже проскочили, ну и так далее. Вот я знаю, что проблемы с этим, к сожалению, существуют, нового транспорта никто не даст. Все, все для фронта, все для победы, тем не менее. Ну, дело в том, что я в крайнее время я с Витя не езжу. Вот. Я сейчас занимаюсь на месте ремонтом техники. Вот. Ну, что я хочу сказать, да, техника она не выдерживает, люди, люди не выдерживают, многие не выдерживают, бросают это дело, вот. техника также не выдерживает. Ну, не знаю. У меня вот крайняя поездка была моя. Короче, как я бы хочу сказать, что очень многие, очень многие вещи, не говорю, когда но очень многие во многих случаях техника страдает из-за халатности. Значит, моя крайняя поездка была в ту сторону, я вез 200-го. Был как бы вашим, как сказать, помощником. Ну такую миссию, да, миссию выполнял. Да? да, груз 200 я вез из Одесского госпиталя в Днепропетровск. И, и после моих поездок на Восток я немножко восстановил свою машину, но здесь меня попросили срочно, надо было перевести нашего парня в Днепропетровск домой доставить. Я, конечно, ну не согласился. Ну и в 27 й бригаде меня заправили топливом с водой. Туда значит, я доехал нормально, слава богу, за 8 часов. Обратно ехал почти сутки. То есть э, халатность, безалаберность наших э, военнослужащих во многом является причиной поломки техники. В том числе и техники на востоке. Потому что я восстанавливаю генераторы, я восстанавливаю сейчас машины. То есть машины приходят легковые, но приходят поломанный по той причине, что кто-то куда то в нетрезвом состоянии поехал, в том числе, да, да, поехал в том числе, бывает, и решил да. проверить проходимость джипа. Получилось у нас спаленное сцепление, оборванная юбка на поршне. Джипа нет, осталась одна проходимость. Нет, в джип, джип еще приехал, а тут с, Луган, с Луганском еще приехал своим ходом. А когда казалось, когда сказали, что надо менять форсунку, оказалось, надо делать двигатель с заступлением. То вот. Э... Видите, вот Володя хорошую тему поднимает. Вот сейчас слово такое "мамство" прозвучало. Мы все понимаем, да, что что Что, о чем говорите, да, что в чем суть этого этого выражения этого слова? Ну вот не знаю, по личным каким-то наблюдениям очень часто, по крайней мере в первые месяцы войны, именно волонтеры Скажем так, два момента: одни разбаловали определенную категорию, определенную категорию, на случай, другие, наоборот, каким-то образом контролировали, стимулировали их на добросовестное выполнение да. задач. Чего сегодня все-таки больше, да? Вот продолжают некоторые, в том числе недобросовестные волонтеры, тут эта тема там отдельного разговора. Тем не менее есть и такие баловать этих людей, которые, ну. Шутка, да, ходила на фронте первые там, месяцы войны. Ананасов не дадите в окоп, да, воевать не пойду. Шутка страшная, но тем не менее была. Что очень интересно, вот я привез это из крайней поездки. Я приехал и буквально, ну, я пару дней ходил еще, у меня это все в голове, все это прокручивалось. Ну, как обычно это происходит. Потом я, ну, как бы знаете, да и знают люди многие, что в основном наше общение происходит в Фейсбуке. Мы все друг друга знаем по всей Украине, мы общаемся между собой, волонтеры. Но сегодня это инструмент вот. коммуникации, очень да. удобный. у меня, допустим, в друзьях, ну не знаю, человек 300, наверное, бойцов, которые тоже следят, ага, он, вот этим он повез, а, а нам, вот. Что интересно, значит, э, абсолютно, ну меня буквально что убило такое заявление, ну, как бы мы взяли под опеку, скажем, еще одно, помимо 28-й, там еще несколько подразделений, других бригад, в частности, значит, где бы то ни было, и в том числе и в 28-й бригаде, и в 24-й, и в 128-й, и пятый дуг бывший, сегодня это э, УДА. Уда, да. вот, значит можно сказать совершенно точно, больше всего хотят, больше всего просят те, кто стоит в мире. То есть на мир найти, ну как там, ну да не могут выехать где-то там близко проехаться. Вот. Им все надо, им нужно в первую очередь, им нужно больше, еще больше, еще больше. А почему ты нам краску не привез, чуть ли не требовательно? Я говорю, подождите, ребята, вы из краски стрелять будете или что? Нет, значит, в первую очередь я всем объявляю э, технику западного ну, производства зарубежного. Я не ремонтирую. Очень-очень редко подразделениям, которые непосредственно работают на передовой я могу действительно там взять как бы из денег, которые люди мне доверяют ими распорядиться, я могу использовать на такую технику. Когда я знаю лично командира, когда я знаю, как он к ней относится и так далее, и так далее. Вот. Значит, опять же, ревность солдатская. А как это? Ну вы же наш волонтер. А что же вы им отдали? Я говорю, минуточку. не минуточку, не-не-не, подожди, не. я не ваш волонтер. Я волонтер Збройных Сил Украины и добровольческих подразделений. Только так. Смотрите, то, о чем вы говорите, вопрос и Виктору, и Владимиру. То, о чем вы говорите, за два года войны, не является ли это, скажем так, картинкой для, для вот тех объяснений, которые в том числе, возможно, прозвучат от наших телезрителей, от пессимистов прежде всего, что волонтерству, армейскому волонтерству в Украине приходит... Э ну, нечто похожее на финал этой работы и этой активности гражданского общества. Нет, не думаю. Ну, может, Вова давай, скажи, что. Может, а... все, волонтерство выполнило свою функцию и закончили. На этом все. Ну, волонтерство, оно как бы не выполнило свою функцию. То есть волонтерство сейчас переключается, может быть, немножко в другие в... формы, в... да. В формы, на другие рельсы становятся. То есть сейчас волонтеры переключаются, кто помогает? уволенным, ну, демобилизованным бойцам, кто помогает раненым бойцам. То есть немножко уходят какие-то другие стороны. Я, допустим, попробовал себя вот в ремонте техники. Теперь я уже знаю, что ремонт техники будет производиться мной, но я буду ремонтировать технику только для добровольческих батальонов. Потому что ну, отношения так и, соответственно, финансирование. То есть у ребят, которые служат в ЗСУ, у них есть зарплата, и там, ну, я понимаю, что не каждый не должен бы из, из своей зарплаты ремонтировать технику. Но коллена, ну, так оно происходит. Ну, все. бывает форс мажорные обстоятельства, Да, у, у, нас, у, нас, да, у нас даже есть Либо такие... он по своей да. дурости сломал это. Должен да, отвечать. Да. Да. Вот, я, вот, я всегда возмущался, когда мы ездили с Витей в зону АТО, я всегда возмущался, почему э, так долго происходит э, выделение запчастей э, ВСУшникам. То есть надо написать заявку, потом будет создана комиссия, которая разберется. Я теперь понял, что это правильно. Только надо ужать это все в сроки короткие. Но действительно надо восстановить, узнать причину, по какой техника сломалась. Потому что я говорю, что очень много это происходит по расхлябности, разгильдяйству. И во многом это происходит, как раз то, что Витя сказал, в тех частях и подразделениях, которые находятся в тылу. Те которые стоят на передовой, их не интересует. Там, он быстренько пошел, купил, сделал, потому что завтра ему надо будет куда-то ехать. И они ненчают волонтеров там. Единственное, это что… Это жизнь. Это да, безопасность. Да, да. Мы начнем с того, что даже сейчас в мирной жизни на многих предприятиях, в колхозах люди, если хотят работать, они сами технику свою ремонтируют, даже свои деньги. Колхозник, он не будет ждать, когда ему купят запчасть, а урожай стоит неубранный. И бегут в ближайший магазин, ремонтируют. Я тоже, когда работал на машине на дальнобойщиком, то есть я ехал по дороге, поломался, я не жду, там, когда мне привезут запчасть. Я бегу где-то ищу, ставлю, еду, а потом уже разбираюсь там, с хозяином, что-то он даст, что-то я дам, пополам может быть. Но надо доехать до конечной точки, потому что не заработает ни он, ни я. И здесь так же самое. Хочу а помогать раз... добровольческим батальонам, это обязательно надо. Сейчас что... о добровольцах поговорим. Я э, напоминаю нашим телезрителям, что в ходе нашего эфира на ваших экранах, экранах ваших телевизоров вы видите контактные телефоны Виктора Погодина. Э, свяжитесь, если вы э, хотите. Это, на мой взгляд, просто необходимо. Оказать помощь э, вооруженным силам Украины, добровольческим батальонам. Обращайтесь, Виктор подскажет, кому, что, как и самое главное, это из рук в руки 100% будет и будут передавать тем, кому доверяют, кто действительно выполняет боевые задачи. Вот что касается добровольцев, различные убросы информационные, да, гибридная война продолжается, а в отношении в том числе добровольцев происходит. Ведь вот по ощущениям, да, два года войны, год войны, вот, вот на протяжении всего этого времени, вспомни добровольцев того периода, 2014 года, и, и вот сегодня. Что изменилось в духе этих ребят, их внутренней начинки, о которой так много говорят? Стали э, веселее, стали хуже? Однозначно возможно. можно сказать, стали опытнее. Это однозначно. То есть люди мотивированы, очень мотивированы. Они работают без зарплат, они идут на работу. В частности, те добровольцы, у которых был я в этот раз, два дня комбат уехал, как, как уехал комбат. И они вынуждены сидеть без дела. Они бедные, они маются, они не могут найти себе место. Ну, когда же он приедет? Ну, на работу надо идти, надо идти на работу. А работа это тут, а, а там не перестает, не, не прекращается обстрелы. То есть, белым днем, и, ну, это Авдеевка, это промзона, в общем, там насыпают хорошо и... Ну и наши, в общем-то, не отстают. Вот, все нормально, но настолько люди заточены на свою идею, не получая никаких зарплат. Там Я не скажу, что там голод, нет, но... Ну, скудновато, давайте Там скудновато, такой. если у нас э, в СУ та же 28-я бригада, та же 24-я, они мне, когда я ехал, говорят, привезите что-нибудь там по говорю, что, хлопцы, тушенки. Да нет, тушенка е. А що може там, ну, згущенки? Та ні, згущенка є. А що ж привезти, хлопці? Ну, може, там ковбаски-а. А, ковбаски? Ні, хлопчики, ковбаски не буде. От коли ви, не дай Господь, там будете десь дуже напередку, і вам не буде що їсти, то я вам їду і привезу, щоб підняти трошки бойовий дух. Оце Вот. Да. Ну, це що касається ворожок. Ні, хороші, ребята, замечательні. В частности, там, де я був у 24-й, нету. Ну, я не знаю, может, где-то они там и выпивают, но я не видел ни одного. Значит, допустим, в 28-й бригаде тоже ситуация поменялась. Ну, ну, я могу подтвердить, что сегодня кардинально. И да. даже, извините, вот такая 128. статистика, как потери, она да, показывает, да, что да. ситуация да. выравнивается. Даже 128-я бригада, вот мы ж эту поездку вот, мы проехали по всем, как говорится, по местам боевой славы. То есть там, где мы ездили в прошлом году, с Вовой. Вот, вот эти все пункты населенные, все мы проехали с Сережей Харитоновым. Вот. Мы заезжали к нашим, ну, это наши подопечные, которых мы взяли как бы по совету наших же бойцов 28-й когда-то. Такой детский садик попылюшка. Ну, это легендарный Я знаю, что садик вы им конечно. помогают уже достаточно людей. Они молодцы, им уже окна поставили благодаря там ну, некоторым нашим телодвижениям. Вот. Но опять же, это детсадик, который стоит почти что на самом передке. То есть идет обстрел и им прилетает. Вот. Но это очень хороший садик, где воспитатели размовляют украинскую, дети размовляют украинскую. Вот. Адже, ну что, там вот, э, где стояла наша 28-я бригада, там сейчас 128-я, горно-копытная, так они говорят, ну, горно-пехотная бригада. Э, нормально ребята воюют, если поначалу смеялись, там, ну, ой, та, ну, та, не, они, та, не, они, они великолепно воюют, они держат линию обороны, они где-то при возможности ну, даже… У них с 28-го как раз такая взаимозаменяемость да. периодически происходит. Они как родные уже две бригады. Ну да, там поменяли мы их э, под Луганском. А Абсолютно тут, после, тут ну, поменяла 14 я а потом 128 я Ходят четыре бригады. 128 я 28 я 56 я и 14 я Вот они вот да, Луганский и да. Донецк, они вот так между собой как меня на меняют. Как Да, они между собой их да, вот так тусуют. Да. И самое интересное, что… Вот вы получают... общаетесь с местным населением. Вот всегда очень интересно, э, и в студии, когда я приезжаю с командировки спрашивают, находится ли контакт да, и вот с людьми, которые там, которые вполне вероятно ходили на так называемые референдумы. Вот ваше, ваше видение? Все больше. Все больше Почему? и больше. Все чаще и чаще. Во-первых, начнем с того, что сейчас вот эти вот прифронтовые вот села, они меняются прямо на глазах. То есть видно, что в них живут люди, люди возвращаются туда. Даже обстрел идет, люди возвращаются дальше люди, которые не выезжали, они тоже по-другому смотрят уже и э, другие отношения с нашими военными по какой причине да по простой причине они видят, кто в них стреляет вот они видят, откуда к ним прилетает вот то, что там в Торецке произошло это ну отдельный разговор это не наших подопечных наших не касается допустим там я не знаю подробностей но так общий общая картинка очень гадкая вот значит это однозначно все это провокация вот потому что ну допустим то что сейчас я видел... Виктор я напомню телезрителям говорит о той провокации вот на мой взгляд это действительно провокация то что было в начале войны когда люди выходили пытались перекрывать армейской техники, дороги не пропускать. И то же самое произошло в Торецке. Это бывший Дзержинск. Ну, там явно. Зачинщиков, кстати, вот полиция сработала, в отличие да. от 2014 -го года. Зачинщиков всего этого дела вычленили да, в кутузку, и, и, все зак... все все за закончилось. Да. и все закончилось. Я думаю, что СБУ разберется, кто там чего и кому говорил. А вот настроение вот, нашим военным, да, понятно, оттуда прилетает, люди увидели. А вот Военные с местными. Я понимаю, есть, как говорят, терочки да, определенные. Это война. Простой пример. Это вот, война. Э, некоторые подразделения, ну, скажем так, две трети 28-й бригады нашей э, находятся сейчас на территории, где тихо. Треть бригады, я не хочу называть это подразделениями. Там, не в надо. общем, треть бригады работает, э, ну, работает, выполняет работу. То есть там, где шумно, там, где громко. Там, да. где война. Так вот, те, которые живут на тихой территории, они помогают местным. Они помогают местным школам, они помогают детским садам. Боже мой, там, там работают, вот в частности, это вообще край, уже край географии, так сказать. Есть такой поселок Росквит, ну, вот, ну там, хутора еще вокруг, в общем, там. Ни одна школа не осталась без внимания. Там работают э, военные капелланы, вот, которые также при, приходят, там проводят определенные там, беседы, служат службы э, в местных храмах, договариваются со священниками местными. Вот, ну, как там, дел... там в, в Росквите, там начнем с того, что там в как капелланы совместно с э, офицерами ВСУ открыли вместо старой почты, открыли храм. Ну, в здании старой почты. Потому что у них до ближайшего храма было там 12 километров. Ну, расстояние, и, Да, конечно. расстояние. И когда у них спросили, у вас есть храм, у них есть там где-то, там, в селе 12 километров. А как, в каждом селе должен быть храм. И они сделали его. Вот. И, и, то есть, это тоже такое большое дело, скажем. Но ну, оно делать... даже знаковое и символичное. Да, да в Конституции, допустим, такой, ну, давно уже не было такого, караул, привезите флаги. Флаги привезите. Я тоже караул. Гав-гав-гав. Везде. В общем, Facebook отозвался тут же. Слава Богу, есть такая у нас э Михаила Алиф. Вот такая волонтер. Хорошая девушка. Она шьет, э слава Богу, швейка в порядке, работает все это. И вот она мне скидывает. А вот флаги дешево по 30 гривен. Я набираю этих флагов. Для чего флаги? Ребята, вы что, вроде как у вас есть не мы хотим украсить окрестности. И они поехали и развезли по всем селам, и везде повесили флаги, и все это красиво было. Конечно, когда едешь по селу в прифронтовой зоне, и все это в флагах, и все это покрашено в цвета нашей украинской символики, все это очень классно и греет сердце. Я еще раз напомню телезрителям, сейчас на ваших экранах вы видите контактные телефоны Виктора Погодина, который вместе с Владимиром Барбовым в нашей студии мы говорим о волонтерстве, говорим о том, что реально происходит на фронте. И буквально через несколько минут мы выходим на финал. Но прежде чем будем заканчивать, я хотел бы, коллеги, к вам обратиться. Ведь я понимаю, что... Вы еще не вернулись к крайней поездки, а уже планируете следующую. Ну да. Ну, так у нас происходит да. у всех, да, так или иначе, у каждого просто свое направление. Что планируете отвезти? Какие есть заявки? Давайте это назовем так от наших бойцов. В чем нужна запчасти? самая острая необходимость? В запчасти 4-5 восклицательных знаков. Запчасти для машин. Вот. Ну и, конечно же, вот я повез в эту поездку, крайнюю повез от фирмы Петру Цалик. Часть из того, что они мне предоставили. Я повез пробную часть. Как оно? Надо вам? Ой, да во всех подразделениях, да как увидели, да, конечно, надо. Да нам еще, да нам бы вот столько так ребята, ну тут, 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 тут тихо. Вот столько у меня нет, но еще столько я вам в следующий раз привезу. Везде надо. При этом всех. есть контроль и строгая отчетность. Конечно. Я кон... хочу, чтобы телезрители я это понимали. Не, не ставлю на учет в бригаду я веду этот учет сам. То есть, ну, как бы вот я знаю, кому я оставил, сколько чего. И в любой момент я могу приехать, а где вот это, а где то. А бывает часто такое, что, вот, допустим, мы приезжаем, скажем, ну, там, часа в 4, в 5, привозим какие-то вот запчасти, которые, ну, караул нужны были. И они сразу же при нас начинают уже ремонтировать технику. И уже утром, когда мы выезжаем, например, тот же Урал, ну, это была, по-моему, позапрошлая поездка. Тот Урал, который ремонтировали, утром он меня из болота вытягивал. То есть он на ходу, он уже прекрасно. Водитель поет. Вот, в общем, ну классно. Урал тоже поет, да, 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 и да. работает. Вот, вот это очень приятно. Конечно же, за два года работы с, практически с, с одними и теми же людьми, мы, конечно, больше узнаем плохие стороны узнаем, хорошие стороны узнаем, людей ну, это узнаем, как общества, они относятся иначе, к конечно. тому, что мы привозим. Вот бывало ведь раньше и И делаем такое. выводы. Конечно, и делаем выводы. Тех, кто недобросовестно относится, мы просто снимаем с <фиф> Совершенно верно. Вот, слава богу на сегодняшний день, ну так более или менее наши подопечные. Ну, более или менее обеспечены, можно сказать. Спасибо вам огромное. Вам успехов быть неуязвимыми в поездках. И дай Бог, чтобы все это быстрее закончилось нашей победой и миром. То, чего желаю и коллегам по эфиру, и, конечно, вам, уважаемые телезрители. Виктор Погодин, Владимир Барбу, волонтеры были гостями нашей программы. Помогайте армии, потому что, помогая вооруженным силам, помогая добровольческим батальонам, вы помогаете себе и своим детям. Помогаете обеспечивать мир и безопасность. Это самое главное. Спасибо, до встречи на мери информе. До свидания.